сделать мелкую серию упаковки, создать литейные формы для шоколада. Делал вообще сам? Не, никогда. Это долго, дорого и достаточно болезненно. Мы еще инструкцию с тобой не читали. Всем привет! Мы на производственной площадке компании SEO System. Заранее извиняюсь за звук, сегодня будет немножечко шумно, потому что производство остановить невозможно. Слева и справа от нас станки на многие миллионы евро, а на столе компактный, недорогой вакуумный формовщик Meicool Formbox от лондонского производителя Meicool, который несколько лет назад, сами погуглите, собрали стартовую сумму на Кикстартере и выпустили этот замечательный девайс. Поговорим о плюсах. Мне очень нравится серый, компактный и очень неброский, лаконичный английский почему-то дизайн этого устройства и ярко подсвеченные желтые элементы управления. За них так хочется подержаться и уже скорее начать что-то с ними делать, в общем, начать работать. Достаточно недорогое дополнение к вашему настольному SLA 3D принтеру, который позволит вам тиражировать формы на напечатанной мастер-модели. В данном случае мы возьмем, например, вот такой самолетик. Занимает она всего четверть рабочего стола и стоит около 1000 евро. Идеальное решение для рекламного агентства, маленькой мастерской или даже офиса, для того, чтобы в сжатые сроки быстро и очень недорого сделать мелкую серию упаковки, создать литейные формы для шоколада из такого пищевого пластика. Или, например, сделать литейные формы для гипса или глины из пластика потверже. А может быть даже создать прототип чехла для телефона. Это тоже возможно. К минусам лично я бы отнес только то, что девайс не совсем самостоятельный, к нему нужен еще обычный бытовой пылесос. По счастливому стечению обстоятельств он у нас нашелся. Достаточно много копий сломали внутри коллектива о том, вообще полезна ли эта штуковина. Поэтому мы пригласили к нам сюда профессионального мыловара и основателя компании Мылоделкин Сашу. Саша расскажет нам свое мнение, а мы потестируем это устройство на реальном примере. Всем привет! Я представляю небольшое производство. Магазинчик называется мылоделкин.ру. И, как вы можете из этого понять, мы делаем мыло. Для этого у нас есть надежные производители силиконовых форм, но это долго, дорого и достаточно трудоемко, и достаточно болезненно. И из того, что мне стало известно от Дениса об этой штуке, я делаю вывод, что, возможно, она исключит все наши предыдущие трудности. И, надеюсь, мы сегодня увидим, как от начала до конца мы можем получить уникальную форму, такой, какой нет пока еще ни у кого. Давайте посмотрим. Берем форму, например, такую, из стартового набора, кладем на рабочее поле, включаем нагрев. Нагрев должен занять порядка минуты. Да, пленка находится вот здесь, нагревательный элемент находится сверху, вот здесь. Рабочее поле представляет собой рифленую сетку, через которую легко откачивается воздух. Сзади, вот здесь, подключен шланг от пылесоса, и пылесос стоит под столом. Еще из интересных наблюдений, вот здесь справа у устройства расположена удобная розетка практически всех доступных мировых форматов для подключения пылесоса. Прям как барабан такая. Делал вообще сам? Не, никогда. Это первый раз вот в реальном времени я делаю какую-либо форму. На самом деле, экшен данного видео в том, что мы еще инструкцию с тобой не читали, поэтому... Обязательно это на камеру сообщать? Да. То есть, вот, допустим, я пример абсолютного юзера, который даже инструкцию не удосужился прочесть. Что, включаем пылесос и поехали.
Поднимаем пленку. Ставим зажимы в рабочее положение. И вот у нас готовая форма. Вот она, наша форма, внутри пластикового кожуха, который ее полностью обтянул со всех сторон. Теперь ее надо вытащить. Вот, получился ромб. Усеченная пирамида, да? Усеченная пирамида это называется. Вот сейчас мы попробуем в нее залить мыло и посмотрим, что получится. Привет! Мы снова на канале Аддитивно и снова в цеху компании SEO System. Мы никуда не уходили. Но самое интересное, что нам показали, зачем вот здесь справа нужна вот эта маленькая розетка для пылесоса. Оказывается, дело не просто в удобстве и экономии количества штепселей у вас в помещении, так это еще и автоматизация этого самого пылесоса. Вот смотрите, мы его включили сейчас на максимальную мощность. Вот здесь есть кнопка, которая в тот момент, когда я опущу вот эту шторку вниз, включит пылесос и втянет горячую пленку, не теряя ни секунды. Таким образом мы получим хорошее качество поверхности, как нам рассказали. Попробуем. Да, готово, поехали. Он включился! А вот этот матовый пластик, чем отличается? Из этого пластика он поплотнее, он непрозрачный, он уже не пищевой. Из него можно делать прототипы устройств. То есть, например, сделать какую-то форму объемную, покрасить ее в цвет, который вам нужен, сделать снизу ответную часть и получить некий объем. Ну, например, пульт от приставки или какой-то корпус для дисплея промышленного, да, и потом отнести начальству, показать, и отнести на согласование и принять решение по данному дизайну. В общем, это самый дешевый способ моделирования на сегодняшний день. Сейчас мы попробуем отформовать самолетик. Это достаточно сложная, ну, практически плоская деталька, имеющая такой сложный рельеф, какие-то поднутрения. И что самое главное, ну, и насчет чего у меня скепсис, это вот эти вот острые хвосты. Не проколят ли они нашу пленку? Сейчас узнаем. Кстати, нагревательный элемент, он же горячий, и каждый новый раз мы перезаряжаем систему быстрее. В общем, вот он самолетик наш, его действительно как бы обняла эта форма. Да, ну, я думаю, что здесь максимум применения это упаковка, потому что мы видим некоторые складочки, и самолетик слегка расплавился от температуры, потому что он сам выполнен из фотополимера. В общем, получилась вот такая форма, она действительно объемная, но не без огрехов. Но все-таки мы из нее тоже попробуем мыло сделать. Ну и пока застывает мыло, я хотел бы сказать спасибо компании SEO System. Заходите на сайт seosystem.ru, выбирайте оборудование, покупайте, или просто приезжайте посмотреть на их замечательное производство. В общем, SEO System специально для канала Аддитивно. А теперь посмотрим результат.